А раз бежал из растерзанного войной Ирака. В Глазго он находится уже пять лет. Он три раза подавал заявление на предоставление убежища, однако все они были отклонены. У него нет разрешения на работу, ему негде жить, и более того, он незаконно пребывает на территории страны. Я живу в нищете уже два года. Я не могу вернуться в Ирак, потому что это опасно для жизни. Всю мою семью убили. Сейчас Арас ночует в приюте для бездомных на полу в этом спортзале. Однако и он, и остальные беженцы, оказавшиеся в подобном положении, все же предпочитают жить в крайней нищете, чем вернуться домой. Министерство внутренних дел заявляет, что в Ираке безопасно, хотя на самом деле нет. Они лгут нам. Беженцам здесь не рады, особенно из Ирака. Как в Ираке может быть безопасно? Недавно я слышал, что террористы захватили множество людей, в том числе в моем родном городе. Но министерство продолжает настаивать, что там все спокойно и угрозы терроризма нет. Это все ложь. Нас просто хотят отправить домой. От нас хотят избавиться. Мы обратились в Министерство внутренних дел Великобритании с просьбой прокомментировать ситуацию в отношении лиц, которые ищут убежище и проживают в нищете. Вот что нам ответили. Те, кому было отказано в предоставлении убежища, не имеют права оставаться на территории Великобритании, как и не имеют права на защиту. Они обязаны вернуться домой, и мы лишь можем оказать им временную поддержку и помочь организовать возвращение в родную страну. По мнению британских властей, беженцы имеют все возможности, чтобы избежать такой ситуации или выйти из нее. Это грубое упрощение. Люди живут в подвешенном состоянии на протяжении многих лет. У этих людей ничего нет. Их доход не достигает даже 5 долларов в день, суммы, которая обозначена в разработанных ООН целях развития тысячелетия. Городские власти говорят, что хотели бы помочь беженцам, таким как Арас, но у них связаны руки из-за того политического курса, который определяется за 600 километров отсюда, в Вестминстре. Законы прописаны так, что город не может помогать беженцам, которым отказали в предоставлении убежища. Это противозаконно. Поэтому количество бедных и нуждающихся растет из года в год. Ситуация ужасная. Настоящий гуманитарный кризис на улицах Глазго. Глазго – первый город в Великобритании, открыто выразивший недовольство политикой официальных властей по отношению к беженцам, которым отказали в предоставлении убежища. Мы хотим, чтобы здесь, в Шотландии, к людям относились со страданием. Правительство Великобритании стоит на нашем пути и не дает нам этого сделать. Сложно сказать, сколько еще беженцев, так и не получивших убежища, бродят по улицам Глазго. После отказа Министерства внутренних дел, многие просто исчезают из поля зрения властей и остаются совсем одни, без права на трудоустройство в самом опасном и криминогенном городе Великобритании. В приюте для беженцев этих людей ждет горячий ужин. По крайней мере, на несколько часов они могут почувствовать себя в безопасности. Должно быть очень тяжело находиться в городе, где ты никого не знаешь, не говоришь на местном языке, не знаешь ни законов, ни своих прав, ни что тебе дальше делать, потому что денег тоже нет. Мне кажется, это самое страшное, остаться совсем одному. На часах 7.15 пора вставать, предстоит новый день борьбы за выживание. Я не мог себе представить, что со мной будут так обращаться. Я хочу жить по-другому, нормальной жизнью, хочу работать. А сейчас я вроде человека-невидимки. Полина Бойко, РТ, Глазго.